Но по запасу слов украинский язык богаче, это тебе скажет любой Google. По словарному, да, запасу, по словарному запасу, можешь потом проверить. Я что не заставляю, я тебе не заставляю верить мне на слово, просто да. потом проверь. Как, давай, как вводить, посмотрим. Э, так и за, забей словарный запас русского языка. Давай ты тоже загугли. И я. Только файл про три, чтобы не перепутать. Это была типа шутка? Я говорю, файл про три. Это типа была шутка, да? Или Нет, это да. не? Это, это совет. совет. Угу. Итак, ну сколько... Итак, в русском литературном языке около 50 тысяч корней и десятки тысяч производных от них слов. Согласно толкового словаря живого великорусского языка Даля, насчитывается около 200 тысяч языков. Около 200 тысяч слов. 200 тысяч слов. А теперь то же самое про украинский язык. Согласен? Давай, давай. Словарный запас украинского языка. А теперь мало 200 тысяч там. Ну это такой у вас словарный запас, я что виноват? А что у нас там? Вот, да. 256 тысяч. Прикинь, мы победили на 56 тысяч слов. А, ты ты а ты мне говорил, что наш язык беднее. Видишь, как все просто оказалось. Достаточно я проверить. Не говорил, я не знаю. Ну вот это я, это... я, это я сказал. Ну, я просто говорю, что вот мы проверили и убедились, что на самом деле украинский язык все богаче. Правильно, все правильно. Никто не спорит у вас, да. Ни хрена себе так-то молодцы. Бывает. Я вообще считаю, что украинский язык для поэзии интереснее, чем русский. Но ну, это мое личное убеждение. Но ну, мне больше нравится, как поэзия звучит на украинском языке. Именно из-за того, зачитай. что Что-нибудь зачитать тебе. Давай, зачитай. Смотри, ну если из классики... Ну, на хокклятком, так. Да. Ну, если на українському, звісно. Вот тебе молода тичина. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить. Кохана спить, піди збуди, її очі, кохана спить. Ви чули ж, Бог? Так, липа шелестить. Вы знаете, как сплять старые гаи? Они все видят крест туманы, ось месяц, зори, соловьи. Я твой, десь чую дедуганы, а соловьи. Та да вы уже знаете, как сплять гаи. Крутяк, крутяк. Ладно, ну как соловей поешь. А по-русски это же самое, ну как добавить. <сорасш> как? Это невозможно. Потому что у нас есть плюс 56 тысяч солов. Все. А хочете современне? Ну, давай, давай. Смотри, ні, теж на українському, смотри. Еще один стих. Ці очі вже. А ні... не, ну, ну послушай, ці очі вже ніколи і, ні... давай, давай. і нічого не побачить. Застигли, дивлячись на неба край. Ці губи вже нікого не пробачать, не скажуть. Ні, не треба. Не чіпай, ці ноги вже не побіжуть росою назустріч маминим усміхненим очам, і голова, заплетеною косою, таки закінчить шлях свій дитинчам. Ці руки не обнімуть тата, і посмішка не троне ці уста, бо хтось надумав покарати, руйнуючи усі наші міста. Ці очі. Світлі и прозори, все дивляться у небо до И витер гойдая волосся те русявы и солнце, кидая в майбутнє тебя. У нас ну, волка, по-любому. По все? Ну, как бы вы меня перебили, поэтому я остановился. Нет, просто хотел сказать, даже стакан вина захотелось в вот один вот улыбить. Прямо. Ну, это про погибших детей, Надеюсь... если да, то. да.